Всім привіт мої любі друзі, Ви на каналі шоу. І сьогодні ми будемо з вами м -м, збирати торбу у лагерь. Ну, і паралельно немножечко розбирати її, тому що я ще з минулого приїзду із не розібрала. Ну, коротше, погнали. Ну перша це косметичка. У мене буде лагерь 5 днів, тому я собі із копійочки накупила всяких штучок. Ну, це моя штука для вмивалки. Ну, типа просто кіньмочусь і вмираєшся. Так буде проще набагато. Так, салфетки з манго. Взагалі, я такого в житті не бачила. Ну, ванілінце мені сюди на кухню. Ну, це теж за 9 гривень, сколько нічого. Двійціх, взагалі, я взяла на будущее. Так, я купила такий маленький крем для рубен, 14 гривень, це нормально. Ну, типа, я не хочу свою он У меня реально такая банка, блин, я не хочу его брать, поэтому. Я спала чисто реально на 5 дней. Натуре да. Натура маск. Я купила, наверное, я не я буду брать, но я, наверное, думаю, что я Вот и так, там, почилить просто, там, не Так, у меня косметичка, это, кстати, у меня сестра Маша забыла свою палетку. Ну, надо было дать. Ну, это конечно, вообще... Ну, это красивая косметичка заброрила а тут мы на замок разрешимся. Ладно. Сейчас тут все поубираю. Тут уже не на месте косметику сложивать. короче, просто высыплю. Типа... Вот, самый любимый, кстати. Ну, короче, я не знаю, если я буду показывать, конечно. Мои духи не закончились, но, типа, Копачок там был этой штукой. просто мои любимые были духи, но он закончились. Это я сто процентов буду брать. Это, ну, такая литная, лимоны типа, ну, тут, сейчас покажу. Ну, тут шариком. И все, нормально. Я еще буду плюс брать типа на ночь бальзам и с собой лаки, потому что у меня реально не часто стоят 35 Ну, ты на частичке, а литом тоже. Я без бальзама же не могу. Там просто тут куча всего. О, Я она сюда потрапила, Не знаю. Ладно, мы отставим. Я люблю порошка. Просто я не знаю, куда я там туда попала. Сейчас я проверю, если он реально до сих пор разрушена. Э, да, она расходится. Я сейчас попрошу папу починить мне. Если не починить, то я возьму другую косметичку. Не, ребят, вс, то тут уже мои косметички. Зато я тут пару штучек захватила и взяла. Ну, мою косметичку из Алиэкспресса, кстати. Она мне пришла бесплатно вот тут уже вместитель, тут уже много всяких карманчиков, застежек, вот сюда много пространства. Вот ну, типа вот моя рука, и вот осев... Ну, она дуже велика и вместительная. Так, что начнем? У меня есть такие ободочек. Наверное, ну, я, наверное, сначала начну с уходовой косметики. Я возьму тушь, на всякий случай. Я тушь, Куда-нибудь. Наверное, в этот сарай не положу Я буду периодично повертать камеру и показывать, как мы тут все складываем. Консилер. Не, не знаю. Наверное, возьму консилер, да. Возьму пудру свою. Ай. Так, дальше. Берем мою расческу. Отличный а волосы не очень чистые, но сейчас, потому что у меня там, ну, короче, проблема, я дала, короче, и, типа, нарушительные, у меня тоже потеряли волосы, а так, в принципе, нормально, сойдет. Ложим тоже в отделение, а может нет, нет, у нас сегодня не близко. сейчас я вам покажу, нет, не сейчас, Потом, я такой косметики, ну, не буду богато брать. мою масочку я и возьму, вот такими фруктиками. Вот, Это мы на, на другую сторону ложим. Сейчас, вот, сейчас я вам точно покажу. Типа, тут у меня будет такая декоративная косметика, тут тоже что-то типа между. А тут у меня будет уходово. О, так даже лучше. Э, сейчас тихо, наверное. Ну, короче, ложим в вот кармашек. В... Вот <клево> Ой, господи, я ж прозрела. Берем бабочку. Ну только сейчас. Сейчас я это покажу. Ну, то есть она дубовая. Но она не из дома, она стоит Ложим. Блин. наверное, местами поменяю, короче, потому что тут один великий кармашек со стороны. какого косметики. Нет. Не буду менять Ручки Идем дальше. Ободочек. Ободочек сейчас я вам покажу. Сейчас я покажу. Ободочек я положу пить вот эту штуку. Типа ну, вот так вот буду лежать, сейчас покажу. Типа вот так. Что дальше я буду брать? Кремшекный. А, ну мы, все. Ну, там, трамвай, там всякие крема, я ещё еще плюс приношу. Типа, на случай травмы. Я, наверное, с этого маленького кармашка, ну, вы понятно, Выйму, а сюда буду все свои, такие, прям, ну, типа, ликувание, наверное, уже, сейчас я, короче, подумаю. Я, короче, по-другому сделала, а потом, короче, помню. раз за раз мне лень. Так, такие кремушек сюда положу. Сейчас я еще подумаю. Да, короче, наверное, вот это сюда. Но мне не кажется, что реально будет лучше поменять просто местами. Сейчас еще, короче, остальные кремы принесу. Короче, я пришла сейчас, что кстати, писать принесла. что же сейчас в целом покажу, не Так, ну, не буду показывать. Это тоже крем для губ. Э, и для сухих участков, типа там локтей, там такая всякая. Це ми теж, мабуть, можемо сюди. Так, а це у нас це не в косметичку. Це такі прикольні дуже наклітки з копійки на одежду. Тут дуже багато бачите, таких плотів. 14 гривень це реально. Ну, типу, це ідеально просто. це, Ой, п орушко, п орушко, п орушко. Я на щось, Я на щось лягла. Ой, колоночка. Не, ну ладно, это наверное, она на дезик лягла. О, и красиво, возьму. Левункульную э, постоянно в пакет заматываем, чтобы не заморало. Да. Так, так уж я взяла пачки для губ золотые. Это тоже мы под пасочки масочки вложим, сейчас вам только покажу. Отак от у нас тут все виглядає. На камері це трошки бардачно виглядає. Ну, коротше, у нас тут оцей крем, тут у нас ця умивалка, тут моя розчска, тут оце, це, тут всякі крема. Це, кстати, моя Florence by Mills, мілібові Браун. Тут у мене будуть всякі, крема з цих. Я забула. Лікувальні, а тут трошки декорастивний косметик. Я, наверное, освобожу место, там, где ликувальный карман. А возьму какую-нибудь другую маленькую косметичку, потому что мне тут место реально надо. Ну, это трошки позже. Тут у нас умвал как на разу. Так. Пластырь. Ну, в косметичке буду. Типа сейчас я проведу уже наконец-то все Ну, косметичку. Косметичку для ликувального. Да, для рекламы. Короче, у меня была такая штучка, типа вот такого, только длится. Она вонючая, я на ней не помню. Все равно, она воняет. Вот а эту упаковку, может, типа чистая. Я ее только что промыла, просушила. Э -э и я сюда сейчас буду буду Открываем сиди пакетик. Вот так тут место. Очень по сравнению с моей рукой. Уложим. Ластрі можемо. Може там ще щось буде у мене, я не знаю. Я вже потім додав такий наборчик. Так, що ще взяти? Не знаю. ну Дезик, це саму собі, це сюди лужим, наверх. І м -м, тільки у нас з мангом, це з копійкою. Це може десь крінчоти. Правда, вроде бы у вас должно быть все задом на аппарате по типа, зеркалью. Сейчас я попытаюсь капкатик, как буду монтажом заниматься, отзеркалить. Вот лица рука. О, Так, все. Сейчас, сейчас. Тут 15 штук, дитя Короче. Ммм, mm пахнет. -hmm. Там, будет клубничный, типа, на, там на тюнингу написано типа, типа такая штука с клубникой, но их не было. Сюда тоже ложим. Тинт. Положу. сюда в кармашек. Так. Немножко переложим декоративные косметики в таких типа штучках. В кармашек цей. Вот так. Чудельшим. А, це подарок моїй подрузі. Я постійно їю і не можу ніяк їй це передати. Ну, типа, дивіться, если що. Ось дивіться, воно не испорчено, воно таке єсть. Поштона мені не підходить. Ну, типа... Ну, не, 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 не пожлобиться. Тут чуть це щас зараз, щось закрию. Ось ось так воно виглядає зараз. Подстраивается под тон кожи подстроилась, но у меня на шкірі оно как-то, ну, мне не нравится ну, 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 оно мне не печет дискомфортно мне не состоит, просто оно мне не нравится поэтому я її поберу. тоже сюда куда-то ну, наверное, по косметике все А я духи положила Ребята, я не могу найти Только что взяла. А, усёванный. Усёцы тоже. Похоже на тот аромат. А вот трошка круче. Я его положу. Сейчас я вам покажу промежуточный результат. И, короче, сюда положила. <свят> ну да, немножко забито. Но мы переживем. Я сейчас хочу достать весы, чтобы взважить сейчас грамина. Стоить. Ой. Важать. <смех> Стоить. <смех> Боже. Я принесла, короче, весы. Ну, в такие, правда, на чуть барахлят, но сойдет, короче. Что ли, андаторич. Так, а ну-ка, работаете? Да, сейчас, сейчас. Вот сейчас. О, сейчас я поставлю ну-ка, давайте. 700 грамм. Вот, ребята, 700 грамм. Моя а косветичка 700 грамм. Это Це... почти килограмм. Так, немножко духи ветвель. Так, косметичку. Так, пару. Типа пишите вот так. Раз. Да, еще просто приятно И сейчас я в сумку. Раз, да. <рекленно> Обожаю эти запах. Боже, я за косметичкой. Вот так. Я просто вот так пивка в не бачу, короче. Нет. Так, мне это надо назад положить. Короче, я принесла еще рецепт, пылочку и щипчик. Я их я даже не знаю, где одеяло положить. Наверное, положу в отдел, там, где у меня вот такие штуки. я на дно положу. А, не, она, думаю, она Все, так натяжено. У меня такая похожа на брелочку, есть на лобу. Мы не знаю, кому я. И она дуже похоже на лобу, поэтому я его подцеплю на мою лобу. -вышку. О, татушку. сейчас будем делать как какая? Моя лабубушечка, лабубушка. Вот моя лапка надо и помыть, сейчас тоже помою Так, тут надо мусор вытру, сейчас я приниму. Так, все, я ее вытрусила. Такая, вот такие вот карабинчик. Сейчас мы цепляем мою лабубушку. Вот тут нормальные так, тут сердечко только сердечко здесь машу, моя ма сестру. Вот такая И такая ля бабушечка, бабушка Так, это мы викинем. Сейчас мы, ой Сейчас мы сделаем такую татушечку У меня такая была, у нас на вид уже старт Сейчас штука шевеляет, я ее на пускаю Так, это у меня закончился крем Ой <му Barker> Достала Так, потом все вот помоем Так Так, я открыть открывается а усю открываем о тут ще нар. Ну ч ты падаешь блин а? так ну то я уже зум на зиму типа надо лагеря не стерлась будет тепляться буде блин ладно не старается так не стираюся. а может но хтяне о вот так в катышке о Удивите, мы в катушках. Одну. Будем стирать. Сюда вы. Она мокрая, но лучше не Все, короче, ну, вот так, короче, получается. Это катушки. Так, теперь клеим свою розу. Ляльчика. Тоже я сюда же. Хочу. Надо вот так делать, чтобы потом секондник кончик взрывалась от своего да и быстрее так Ну рука пойдет держать уже. я уже 17 минут заперечу и опа неужели о о красота так немножко вот так сделаем чтобы всю лишнюю влагу собрать и у нас тут вот такая надпись он зеркально, Может, он где-то помог. Я не знаю. Это на цена цена татушки, типа на коже. Должно быть. Я, я надеюсь, что я правильно приклею. Я ее вот сюда так вот приклею. Так вот. Сейчас. Не падай. Лабушечка. Ловушка. Блин. Оп. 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 Так, все. Собираем мышечную влагу. Что тут написано? Я, Мы моему не правильно. Короче, не знаю, вот такая что что нормально. Не прям я но нормально. Выкидаем. Сейчас я помою свою лапочку и вернусь. Вот такая ну, лапка, она ну, просто мокрая. Моя Три волоса, ошибись. Так, она еще до сих пор мокро. Я оставлю на эти штучки. Трошка высохнет потом мы вернемся пленка никто не заметит она прозрачная наверное пока снятие все по уходу там тоже пахнет вельветом а, а? все. а сама семя... масштаба трех вылетных тренинга супер О, и Киевские области. Короче, так. Блин, вот что штука не помещается. Тоже не ней, Проблемка. Сейчас мы попытаемся, конечно. Так, да. так сделать mm, ну тоже как ужасно ну она такая порыбита сабытая не как даже не буду пытаться так, Как? не понят короче форму не получится но реально это тяжко сейчас все помещаю ее в форму Давайте проверим лапку все она остыла уже Короче, на улыбках. Знаете, что я сумую? Был у нас видео 20 минут. А я сказал, что я косметичку. Моя сумка. Косметичка. Тут даже ничего не влезет почти. Потом. У тебя самая выгодная сумка, поэтому брать. Ну, типа, надо ей брать даже. Она реально вскрыла. Что, смеетесь? Я извиняюсь, вы что? Шутки что Шутки не Я думаю, Я ч то не понимаю. Это еще тут надо все убрать? А знаете, тебя я так переживаю? Потому что все. Я занимаюсь видео по кухне. Да, ну конечно. Ну нельзя, мы надо доедемся хочу спать. Все, кухня, и наше да, ничего на не надо. Тоже ложим на косметику на сам туда назад, в комнату. Потом цей ролик еще монтировать надо. Чуть я забыла колоночку и наклеечки. Я забыла такую воронку, чтобы было проще. Чуть не забыла в косметичку положить спонжик для консилера. Ну, это уже потом забыли, потому что як! Я пришла. Все, короче, я решила взять, ну, конечно же, с тобой зеркальце, куда бы все. Вау! Короче, ну, даже вайлер сам да, Ну, Там неужели лень не открывать косметичку. Не, ну, мне все равно не прижаться, потому что мне маленький спонжик, блин, положить. Да, короче, куда то закину его. Он разбросит. Наверное У меня не видно Ой О, нормально маленький меня тут есть наборчик Вот у меня в кармашке в самой сумке есть Сейчас есть. есть одна Розинка Два Еще и третья у вас У меня началка слушает Какая-то партнерка у меня Коричневая Так Это дома собираем Три розинки забираем Ну, еще вот это закрылось. Э, Господи, что дальше? Будем спать. Испугались? а это мои волосы. Лапку я беру с собой, но ты сейчас приносишь тебе пакетик сейчас. Еще пакетик есть. Положим лапку туда. воздух и ложу куда сейчас я цела отнесу я еще взяла такие браслетик с серебром мне подарила бабушка. я буду не влаги его носить а типа ну типа там дорогу типа туда не знаю типа, потому что он может трошки спасти з меня. ну не знаю короче это дуже гарна розинка колокольчик и бантик это можно можешь... на волосы можно на... я ой я как тоже берем ложим в кармашек ну и в кармашку естественно потом будут лежать наушники на все вроде ничего не надо вот там последний день, я, по последний день я положу там все зарядку наушники ну а пока ну, мне не все надо естественно все Я не можу витягнути лямку. Сейчас я Ось така у мене сумка тяжелінна вийшла. Підписуйся на канал Inget Show. Переходь в мій Тік-Ток та Instagram. Ссылочки будуть в описанні або на екрані, я ще пока не знаю. І всім...